Так, продолжаем осмотры. И, наверное, редкий автомобиль, редкий гость на нашем празднике. Это Шкода Румстер. Отличается она от Фаби большой задней частью. Скажем так, наверное, более как семейный или коммерческий автомобиль 2008 год 1.4 MPI история еще не до конца ясна либо она пригнанная либо она официально купленная 230 заявлено пробега там есть пару косметик ничего критического абсолютно хотя такой автомобиль 4500 я считаю что это отличная цена когда-то и у меня была фабия поэтому этот автомобиль можно сказать большая ностальгия на твоем отчет и отправляемся заказчику